будешь Россия. Не, ну я вижу, что Россия. Откуда именно? Башкирия. Б а, как, а как полное название государства? Ой, республики? Башкортостан, да. А, Башкортостан. <coughs> Это ты башкир получается или русский? Татарины. сам по а, нации. Я понял. А русским себя считаешь? Ну, как тебе сказать? 50 на 50. А, вот мне просто интересно, как ты определяешь, что ты еще и русский? То есть ты татарин, ты проживаешь в башкорпус окей, это типа география. Как ты определяешь, что ты русский? Ну, я не определяю прям именно. 50 на 50. Как ты это определил? Ну, чуть-чуть, что то, что то, что, -то, что разговаривал по-русски хорошо. Поэтому, наверное. А как это тебя делает наполовину русского? Получается, если я знаю польский, французский, английский, украинский и русский, то я на 20% поляк, француз, англичанин, украинец и россиянин. Правильно я понимаю? Да, нет, да, нет, хороший этот, как тебе сказать, хорош придираться к, словам, хорош придираться Ты не пон... к Я не придираюсь, вам. я хочу просто понять, как вот ты определяешь, что ты типа 50 на 50 э, татарин и 50% ты еще русский. Как ты это определяешь? А, а я да, проехали эту тему. Мне интересно. Пойми меня, никто не может ответить мне на этот вопрос, это очень интересно. Ты первый из который не материал, и так далее. Я хочу услышать твое мнение, почему ты себя определяешь 50 на 50, как это происходит? Ну, потому что вот хорошо разговаривал по-русски, и все, из-за этого. Я, я сам себя определил, наверное. А, то есть получается у вас в России просто это так работает? Наверное, скорее всего. А ты татарский язык знаешь? Да, конечно, в идеале. Почти. А, как, а какой ты еще язык знаешь? Ой, Все, наверное. Ну, два языка, я понял. Получается, ты 50 на 50 э, русский татарин или татарский э, русский? Ну, хоть как можно обозна обозначать? Я понял. А э, русские это те, которые знают только один язык. Русский получается, да? Не понял. Русские это те, которые знают лишь один язык. Я правильно понимаю? Ну, скорее всего, да. А как? Ну ладно, ты говоришь, ну хотя задам тебе вопрос. Если есть преподаватель по французскому языке, который знает два языка идеально, французский и русский, он может себя типа считать 50 на 50 э, русским и французом или нет? Кто, кто, кто еще раз? Человек, который выучил французский язык, он может считать себя наполовину французом и наполовину русским? не знаю ну ладно тогда тебе поближе если татарин знает украинский язык он получается татарский украинец или украинский татарин правильно я понимаю украинский татарин наверное не ну же получается татарский русский ты Потому что ты по национальности татарин, это идет первое. А дальше ты да. научился общаться... То есть он получается татарский украинец. Да, получится. Давай, давай только без негатива. А? Не, без негатива, это все, что я хотел узнать. Спасибо тебе. У тебя есть какие-то вопросы? Да фиг ее знает. Как ты относишься к этой войне? Слушай, Вообще? негативно. Поддерживаю украинский народ, потому что они себя защищают, защищают свою страну, свои семьи защищают. Это то же самое, что был... бы... Это то же самое, если к тебе в республику Татарстан, я так понял, ты там родился, да? Да. Если бы к тебе в республику я Татарстан. Башкирия, Татарстан... Башкирия, Башкирия. Ну ладно, если бы к тебе в то например, Буля Бурятия в Башкирию. Тебе защищал э, Башкирию? Ну, конечно. Ну, вот так же самые украинцы, они защищают себя от э, того, что Россия на них нападает. Так я что-то против говорю, что ли? Конечно. не, -не но... я тебе отвечаю, как я отношусь к этому. Ты, конечно, будешь за своих, конечно. Я ничего не говорю. А ты как к войне относишься? Ну плохо, плохо. Понял. А к специальной операции как относишься? Блин, скажу, сейчас хорошо, сейчас ты у тебя нет, не... Не, почему? Говори, не, без негатива. Говори, как... Говори, как думаешь? Нет, братан, конечно, я поддерживаю, но, но я не хочу, чтобы вот это было. Ну, смотри, не это хочу, может. Это я может... поддерживаю, но я не хочу, чтобы это было. А тебя вообще там призывают, мобилизируют, чтобы ты шел в украинцев или нет? Мобилизировали. И что, ты был на войне? Я? Да. Нет, я не был еще. Ну тебя же мобилизировали. Как ты до сих пор сидишь дома? Меня, Меня хотели. Хотели мобилизировать. И что ты сделал, чтобы не идти воевать? Я не знаю, но ну, не призвали пока. Не призвали. Нет, смотри, эта война может закончиться в тот момент, когда граждане Российской Федерации перестанут поддерживать специальные операции. Потому что чем больше людей поддерживает, тем лучше работает пропаганда. Чем лучше работает пропаганда, тем больше людей можно призвать на против Украины. Пропаганда. Да она идет, постоянно идет, постоянно, все еще идет. По телевизору даже, да, посмотришь, все еще идет. Я вот сам в... Зачем вот, зачем вот это вот? Ну смотри, пропаг... в большинстве случаев, случаев управляет э, мнением населения. То есть ты говоришь, что пропаганда это плохо, ты хочешь, чтобы это все закончилось, но в то же самое время ты это поддерживаешь. То есть получается ты вот этот маленький гвинтик, который дает толчок вот этой пропаганде и продолжению вот этой войне, а войны. Я, я один ничего не решаю уже. Соглашусь с тобой. Но если, смотри, ты говоришь, что ты там против войны, но поддерживаешь свою страну. Но если такие как ты, там 50 миллионов, будут говорить, что они против войны. То есть они не хотят, чтобы война продолжалась. Но поддерживают вот эту специальную операцию. Она и будет продолжаться, потому что власти будут понимать, что люди поддерживают это. Ты вот этот маленький гвинтик, который э, дает право власти через пропаганду продолжать вот эти действия. Ну и что? Дальше что? Но я тебе говорю о том, что... Смотри, давай я по-другому тебе приведу пример, чтобы ты точно понял. Если, человека, если человек не поддерживает специальную операцию, но его мобилизируют, у него есть выход. Или не идти, или идти. Это его уже личный выбор. Если он идет воевать, он продолжает вот эту войну. И еще там несколько сотен тысяч человек. Если они не пойдут, война закончится. То есть, если ты будешь дальше продолжать поддерживать вот пропаганды кремлевской, эта война и будет дальше продолжаться, потому что власти понимают, ага, мы там вытратили там 150 миллиардов рублей на пропаганду в СМИ, телевизоре, в социальных сетях, YouTube, YouTube и так далее. Ага, люди, значит, нас поддерживают, мы будем продолжать. Но если власти выделят вот эту сумму и увидят, что ага, люди уже не поддерживают, не хотят войны, они будут искать выход, как это уже все закончить. Ты украинец? Не, я родом из России, я хакас, из Хакасии, но живу в Украине. Это как ты родом, там, ты татарина, живешь, живешь в Башкортостане. Я не, не понял, ты украинец или нет? Я хакас, я из России родом, я живу в Украине. А, все, понял. Я понял. Как тебя зовут? Алмаз меня зовут, я мусульманин. Как? Алмаз. Алмаз? Да. Это мусульманское имя. Серьезно? Что-что? Серьезно? Да. Ну, это, это мусульманское имя. Ладно. Тебя... Я понял. Вот я тебе хочу просто привести пример, что эта война никому не нужна. Но пока одна сторона, ну ты да, вот... Ну, ну, говори. Да я знаю, да я знаю, что это война. Я говорю, бессмысленная она идет. Ну ты говоришь, Костей, смотри, без... вот придет тебе повестка, ты поедешь в А что делать? Так это же бессмысленная война, и это а просто... а, Ну а что делать? Я, я откажусь? Меня посадят в тюрьму. Не посадят тебя в тюрьму. Что ты, ты думаешь, Алмаз? Э, смотри, в Российской Федерации не сажают за то, что ты отказываешься ехать в военную. Ты можешь заплатить административный штраф. И все. Это, да это 7 тысяч рублей. Что ты глупости говоришь? Блин, да мне... Сразу же. В Российской Федерации существует... Э, Юриз, юристическая юридическая организация под названием призыва нет можешь загуглить ею пользуются тысячи россиян которых призывают идти в, в Украину услуги Алмаз, адвоката короче, Алмаз ну? короче в один день захожу в этот ну это этот в городе короче выхожу оттуда меня встречают, двое мужиков, здоровых таких. Все в черном Георгиевские георги, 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 ленты, ленты тут. Говорит, здравствуйте, говорит, адя, пройдемте, говорит, со мной, а я, говорит, я говорю, куда говорю, адя, говорит, пройдемте, пройдемте говорю. Адя говорит, поехали. Вещи возьми, говорит. В смысле, говорю, куда, говорю? Паянкомат, говорю. Сейчас, говорит, знаешь, то, что, что частич, частич, частичная мобилизация сейчас, говорит. Я говорю, в смысле, говорю? Нет, нет, уже сейчас такого, говорю. Есть, говорит. Типа, я говорю, у меня броня есть, говорю, с работы у меня, говорю, броня есть. Как, говорит, это вообще без разницы, говорит. Я просто. Ну тебя же не мобилизировали, получается, Это... а ты повестку получил. Я... Да, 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 короче, я, я, я говорю, я, я говорю, завтра на работу, я говорю, я не могу сейчас поехать туда-сюда. Ну, отмазался. Левый номер, номер дал. левый номер дал. Левые, короче, где я живу, типа, левые. И вот так вот. Смотри, я тебе отвечу так и будем в принципе прощаться. Я уехал из России, я жил в Хакасе, это возле Новосибирска. И в 2022 году, когда началась вот эта частичная мобилизация, я искал выход, чтобы уйти от повестки, потому что у меня была повестка. У меня была э, возможность или пойти служить из украинцам через проект «Хочу жить» то есть там в Telegram бот у них есть, написать им, и ты уже там, без, ну, находясь на фронте, можешь просто просто уйти и и все, там тебе гарантирует безопасность. Или же воспользоваться э, вот этими юридическими, юридической помощью, призыва нет. Но так как меня сразу за во время частичной мобилизации, мы поехали на Донбасс, вот мы были под Бахмутом. Я написал вот этот проект «Хочу жить», сообщение. Ну, типа, заранее договорился с ними. Меня, мне дали ну, карту, они, типа, поняли, что я действительно там не хочу их подставить, хочу... Все, они мне дали карту, как полностью прийти, я прошел. Я живу сейчас вот в Украине. То есть меня призвали, я отслужил, ну, отбил вот, это, вот эту тренировку три месяца, да, вот, и на фронте уже, когда у меня была связь, я связался и перешел. Поэтому, если ты не хочешь воевать, это или проект «Хочу жить», или же в России «Призыва нет» называется... Напиши, напиши мне, напиши мне. «Хочу жить». Просто впиши «Хочу жить или Украина», или впиши там «Призыва нет Россия», и увидишь. Адвокатские услуги, как? или же... Как тебя в соцсетях найти? Ой, слушай, у меня нету соцсетей, я у них удалил полностью. Запомни, хочу жить, запомнил? Ну просто хочу жить, если там. Пиши, не, -не пиши, хочу жить. Вот я сейчас впишу в интернете, смотри, хочу жить Telegram. Сейчас подожди, я. Да, есть. А, нет, впиши проект «Хочу жить Украина». Все, ты найдешь, там будет. Точно. Да, я вот вписал проект «Хочу жить». Это если тебя уже мобилизировали, ты не хочешь воевать. Но если у тебя есть возможность э, не идти воевать, воспользуйся в России, есть юристы. Проект называется «Призыва нет». Вот я впишу сейчас, подожди, я проверю в интернете. Э, призыва нет. Да, по, -по помощь призовникам. Призыва нет. Находи сразу. Пользуйся, если тебе это нужно. Все тогда. Запомни, призыва нет или проект хочу жить. Все, спасибо. Ладно, Алмаз. Давай. Пока. Спасибо. спасибо за разговор. Б... А вы говорите, что я не приношу користь. Ха -ха. Приношу користь. Вот так вот бач <laughs> Хотя зато это редко получается, когда попадается, типа, какой-то россиянин, который трошки цей.